Рядом. Лежать! Дмитрий Петров 17 лет на службе. Родился в Удмуртии, служил в Копейске Челябинской области. Последние 4 года работает в войсках Росгвардии в Казани. Родина выбирает, где и кому ее защищать, говорит он. В детстве произвела сильное впечатление книга про Карацупа, пограничника, у которого было очень много задержаний. Это как раз послевоенное время. Там диверсанты очень изысканные способы применяли, чтобы перейти нашу границу, но он все их способы раскрывал и задерживал. А вот этого красавца зовут Сабур. Ему 2 года. И вы знаете, что самое интересное? Он беспрекословно слушает все команды своего хозяина, а вот меня он слушать не будет. И мы сейчас это докажем. Лежать! И, казалось бы, нет здесь места нежному и прекрасному, но что не сделаешь ради любви. Олеся Янова, старший сержант по званию, отбирает орлов для службы в рядах Росгвардии. А все началось 15 лет назад. Тогда она вышла замуж за военного и поняла, если не работать вместе, то вместе жизнь не сложится. Когда мы поженились, мне было 19 лет, и 1-8 марта, которое было, и мой супруг был на службе дежурным. Я так плакала, мне так казалось, что я не так важна для супруга. Я не понимала, что он не может по-другому, что у него дежурство, что он обязан. Сегодня в Казанском полку Росгвардии проходят службу как по призыву, так и по контракту. Только за прошлый год росгвардейцами Приволжского округа выполнено более 300 задач по охране общественного порядка, и задержали они 50 подозреваемых. В наше время сейчас все тяжелее. Больше экстремизмов, терроризмов, митингов. Если у нас будет больше, я уверен, что в мире все будет спокойнее. Их служба часто остается незаметной, а жизнь за стенами Казанского полка Росгвардии проходит под грифом «совершенно секретно». Но они всегда с нами и защищают, и поздравляют, и всегда на посту. Хайрудинова, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.